идеальный вариант для любителей нестандартных интерьеров. Это ремневая система. Так как люстра находится на пониженном напряжении, ее можно установить как в ванные комнаты, так и в детские. Ремневая система может выглядеть абсолютно по-разному. Например, вот так, или вот так. Посмотреть, как выглядят эти системы вживую, можете в салоне City Light. А за грамотным дизайн-проектом обращайтесь ко мне.